Везде, в сегодняшний день вспоминаются те люди, которые невинно погибли, подчиняясь приказу или закону. Поэтому мы сейчас помолимся о тех, которых нет среди нас. Или погибли там в далеком Афганистане, или опочили от болезней которых они от ран каких зарубили там на... В полях сражений. Но все мы должны делать все зависящее от нас, чтобы подобное не повторилось. Не надо жить вот так просто, а надо так жить, чтобы голосу народа прислушивались те, которых мы обираем, депутаты и прочее. Смотрите, что во всем мире делается а мы все склонились. Они там роблят, что хотят, а мы... Поэтому давайте набираться мужества, терпения и делать от нас все зависящее, чтобы подобное не повторилось. Чтобы детей наших не посылали туда, куда не нужно. У нас есть своя страна и свои рубежи охранять, а не где-то кому-то на угождение посылать для того, чтобы гибли невинно наши люди. Сейчас давайте. Александра, Сергей, Сергея, Анатолия, Павла, Ивана, Валентина, Геннадия, Юрия, Ивана, Михаила, Бориса, Александра, Виктора, Геннадия, Аркадия. Боже, духове всякие плоти, сметь попровы, дьяволов празднивы, и живот миру Твоему дарувавы. Сам Господь и упокой всех бессильных болезней опочивших и рабов Божьих. Виктора, Юрия, Альберта, Юрия, Сергия, Константина, Иоанна, Александра, Владимира, Олега, Бориса, Александра, Виктора, Геннадия, Аркадия, Иоанна, Константина, Владимира, Василия, Эдуарда, Александра, Валентина, Владимира, Константина, Николая, Юрия, Василия, Михаила, Александра, Игоря, Александра, Леонида, Степана, Сергия, Олега, Владимира, Валерия, Александра, Виктора, Эдуарда, Иоанна, Сергия, Николая, Виктора, Анатолия, Владимира, Игоря, Виктора, Владимира Надежды, Григория Рослава, Александра, Виктора, Николая, Петра, Сергия Михаила, Василия, Юрий Геннадий, Валерий, Александра, Анатолия, Виктора, Сизлачки, покойнее, а тот неудуша от бежали болезнь, печали, воздыхание, всякое согрешение, с словом делом или помещением. яко по благи человеку любит Бог прости, не конец человека, уже жив будет и не согрешит, ибо един, кроме грека, правда твоя, правда во і слово Твое, истина, як Ти, із воскресенье живот, і по бою супших храм Твоих. Безвидно на полі бране в Анистане военных, бездности пропавших по твоевых храм, и неисценных болезнь опочивших и всех, здесь ни нами, уминаемый Христе Боже, наш Дибеслав высылаем, с обезначальным Твой над Семь, благим, Животворящим Твоим духом, і, і Христию. То, что церковь помнит и вспоминает и то, что вы оставили, но надо о на своих собратьях, надо возносить молитвы, потому что нет человека, который бы жил и не совершил грех. Один Бог без греха. Но мы верим, что они, так как они исполнили закон Христов, который говорит, что нет больше подвига, чем положить душу за своих братьев, за всех тех, которые остались живы. И мы верим, что Господь даст им царство небесное и пребывание там, где Он пребывает сам. Все.